Короче, подкину вам немного пищи для комментариев. Вы же любите в комментариях обсуждать всякую ерунду. Вот слушаем. Немного сократим ваше время. Я скажу сразу, что скрипит у нас тяга-стабилизатор. Вот она. Железная. При том, что справа установлена заводская, положена на GM пластиковая. Вот теперь вопрос. Почему левая тяга скрипит? Еще раз. Оп. Я буду ждать ваши варианты в комментариях.